Добрый день, дорогие друзья. Вот находимся на объекте. Мастер Дмитрий, не стесняйся. Так, значит, будет переделывать, точнее. Клиенты обратились ко мне в том году, но посчитали, что у меня дороговато. Поэтому обратились к другому человеку, и он им сделал вот такое произведение искусства. Полюбуйтесь, так сказать. Соответственно, оно совершенно не работает, поэтому деньги люди просто выкинули. Вот это пытались, так сказать, своими силами как-то уменьшить портал, чтобы оно не дымило во время работы. Все равно дымит. Вышли из положения вот так вот. Он вот чуть-чуть топят. Такой камин для гномиков. Тогда не дымит. Почему? Потому что все это так называемый мастер здесь у нас 200 диаметр перевел на 150 и просто вентиляцию, которая вообще не предназначена для трубы, воткнул, говорит, и так сойдет. Поэтому в очередной раз говорю вам, обращайтесь к профессионалам, не экономьте, иначе вам придется платить 2 раза. Не платите 2 раза, экономьте свои деньги, обращайтесь к профессионалам. Всего вам доброго, ставьте лайки, живите богато.